поскольку идет сезон холодный, да, простуды, вирусы и так далее, как вы можете очень классно защититься? Мои любимые комплексы Аверол и Цитрозин. Я считаю, что они должны быть в каждом доме. И особенно моя уверенность выросла после вот следующего моего собственного результата. Значит, наш сын сейчас проживает в Санкт-Петербурге, и в свой отпуск он приехал в Сочи, в Розахутор. Мы тоже туда приехали, встретились и на утро собирались подняться на подъемники вместе. И что вы думаете, утром я встаю, у меня температура, я себя так плохо чувствую, у меня рези в кишечнике, у меня мутит, мне так плохо, и я понимаю, что у меня все признаки атеровирусной инфекции, я ее подхватила. И думаю, ну вот, встретились с сыном, сейчас еще всех позаражаю. Слава богу, что у нас с собой был Аверол и Цитрозин. Мы же партнеры компании, мы всегда ездим с собой с продукцией. Вот, кстати, когда вы куда-то выезжаете, всегда имейте с собой золотую аптечку и рекомендуйте своим клиентам. Будете получать благодарности от них. И вообще, не дожидаясь того, чтобы вы заболели, имейте Аверол и Цитрозин. Значит, смотрите-ка. Ударная доза Аверола по 3, а то и по 4 раза в день. Цитрозин по 2-3 раза в день, можно по 4 раза в день. И сорбент. Вот это у меня были обязательные мощные дозировки. Ребят, хотите верьте, хотите нет, но к концу дня я уже была полностью здорова, и мы вечером уже поднялись на подъемнике. Слава богу, успели подняться на самую высокую точку. Горький город, посозерцали красоту вместе с нашими ребятами, с Вовой и его девушкой. В общем, было так здорово, и я сама не могла поверить в то, что я так быстро выздоровела. Я знаю, сколько длится вообще период заболевания с атеровирусной инфекцией. Вот смотрите, что делает Аверол. Он не позволяет вирусам размножиться, потому что там аминокислота лизин, которая встраивается в его оболочку и подавляет размножение. Он просто не успевает размножиться. Когда вот мы проводили презентацию в клинике Триера, там было выступление доктора, вот еще одна очень, скажем так, популярная фишка на сегодняшний день – это микробиота. Сейчас этим занимается наука, и это передовое направление в науке – развитие микробиоты. Вот она целую презентацию этому посвятила, о том, как важно вообще защищать свой организм, и что мы рождаемся с определенной микробиотой, это целый живой организм внутри нас, и в процессе нашей жизни мы делаем все для того, чтобы, скажем так, нарушить свою микрофлору в кишечнике антибиотиками, неправильным питанием, неправильным образом жизни и так далее. А именно это целый геном, который определяет наш характер, наш, скажем так, наш внешний вид, наше настроение, наше поведение пищевое, представляете? И это непозволительно убивать антибиотиками наш живой организм внутри нас, понимаете? Если можно как-то избежать этого, давайте избегать. Вот Аверол и Цитрозин в этом нам помощники. Пожалуйста, будьте информаторами, грамотными информаторами людей вокруг вас. Еще одна фишка, которая может вам пригодиться, и это уже стопроцентно эффективно. Значит, многие кашляют, особенно бывает кашель затяжной у детей, такой лающий, долгий. Вот конкретно у наших знакомых сейчас у ребенка прям долго не могли они избавиться от кашля, пока мы не сказали, ребят, пульмоклинс и кларивит, вот эта пара, пульмоклинс и кларивит, пожалуйста, вместе. Очень быстро проходит кашель, даже застарелый, и у детей, и у взрослых. Можете смело вот вместе эту пару давать детям. Классно работает.